Приветствую всех любителей строительства, поделок своими руками, а также тех, кто интересовался моим сооружением. Это сооружение называется камин. Делаю его первый раз. Думаю, что оно у меня получилось, поскольку, как мы с вами видим, дрова горят, и дым выходит на улицу, а не в помещение, как ему и положено. Всю информацию о том, как делать камины, мы с вами можем найти в интернете, благо специалистов, которые делятся с нами этой информацией, очень много. И они мне здорово помогли, так как понятия о том, как делаются печи, камины и так далее, у меня не было. Но, как видите, у меня получилось. Думаю, что и у тех, кто захочет сделать камин своими руками, тоже получится. Этот камин я сделал повыше. Вот эта топка, в которой закладываются дрова, находится выше, чем обычно, над уровнем пола. Это для того, чтобы можно было использовать ее как и барбекюшницу, в которую закладываются не только дрова, но и на углях еще жарятся всевозможные продукты для тех, кто любит не только жечь, но еще и что-нибудь подпалить, поджарить. Также сбоку мы с вами видим кучу мусора. Теперь я перестал выкидывать горящие предметы. Вот здесь вот их складываю и впоследствии сжигаю. Так что мы с вами можем видеть, что камин можно использовать тройного назначения, как подогрева, как барбекюшницу и просто сжигать всякий бумажный и другой горящий мусор. На улице у нас стужа, снег, метель, а здесь тепло, радостно и очень приятно. Поэтому для тех, кто сомневается, делать ли мы камин или нет, я хочу вас поддержать. Делайте, и у вас получится. Ибо даже у меня, человека, который занимался этим первый раз, как видите, все получилось. Желаю вам успеха!